Дорогие наши мамочки, так получилось, что мы вас поздравляем немножко позже, чем нужно было. Но мы поздравляем вас от души с Днем Матери. Мы желаем вам, чтобы ваши детки вас всегда радовали. И вот эти детки приютовские тоже нас всегда радовали. Мы вас тоже. Желаем вам счастья, успехов в труде, в работе, денег побольше и настроения хорошего. Obrigada. É Eu acho Вашему вниманию, музыкальная сказка, муха, сакоторха. У ну, нас уже есть фотографии с маркером, с листиком. Теперь у нас будет девочка с планшетом. И на есть это, раньше, на <связывая> Даша, Наташа. Муха, муха, загадуха, позолоченная брюха, муха пополюха пошла, муха денежку нашла, пошла муха на базар и купила самовар. Распахивается окно и в комнату влетает бабочка.

Прелестно. Прошу, прошу, за стол садиться, чайку напиться. Распахнулись двери и появились больше коровки и муравей. Тут, и Посмотрите, какие испекла пироги я. Очаровательные, замечательные, чудесные. Прелестно. Бабочка-красавица, кушайте варенье. Или вам не нравится наше угощение? Ваше угощение просто заглядение. Просто объединение ваше угощение. Но что случилось? Какое несчастье? Ну ползает пау! в единый дух, я и пчел, и комаров. Всех попробовать готов. Всех съесть готов. <связываю> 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 Я тебя освободил, освободил. А теперь душа-девица, будем вместе веселиться. Эй, усатый таракан, ты садись за барабан. Эй, эй, кузнечики-скрипачи и жуки-трубачи. Побыстрее начинайте, веселее нам играйте. Баба -баба! Всех героев. наших главных героев В роли, в роли мухи роли Ольга Канавалова. Ура! Коновалова Ура! В роли Тмара, Дмитрий Коновалов. Ура! Екатерина Бесягина. Ура! Даша Галкина. Ура! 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 Бабушка Марина Ягушка Тараканов. А, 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 В роли ведущего автора была Наталья Гудинова. <свят> Хотела бы сказать огромное спасибо нашему костюмеру Елене Валерьевне Болдиной. Какие <свят> да, Браво режиссеру. Ой, вот я, наверное, выражу общее мнение всего коллектива. Я работаю 17 лет. 20 октября я... Ой, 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 нет, с какого октября-то, Нина Николаевна? Ну, с какого-то я, короче говоря, 1995 -го года стенах этого учреждения. Я не знаю, что произошло с но такое впервые. Да, такое да, впервые. Да, Самое да. приятное, правда? Да. Нам как интересно, да? То есть практически 80% процентов детей все задействованы, все настолько подготовлены серьезно. Ну а то, что касается эм, Леды Валерьевны, заказы начинаем брать уже. Матер, уже начинаем заказы брать. Да. Я вот искренне благодарю вас за то, что вы сделали. Коллективная, огромная работа проделана. Я же понимаю прекрасно, как можно подготовить наших воспитанников. Вот. Дерзайте, не останавливайтесь на этом. То есть вот с таким-то вот мероприятием не стыдно хоть куда, хоть в милицию, хоть за милицию, хоть куда. Здесь я спокойно, я вам не скажу, что это шанс. Вот. Поэтому ребятишкам спасибо огромное. То есть молодцы. Все очень четко, грамотно знают, когда выйти, куда, где ваш номер, и все, очень хорошо. Молодцы. Настроение подняли. То есть мы тоже начнем с вами деньги зарабатывать. Теперь куда-нибудь допустимся за деньги с вашим социохопутами. Вашим да, Саша? Спасибо большое, Валерий Паша, но я думаю, что вот это музыкальное сегодня представление посвящено своему 16-летию. Не просто так мы перенесли это с днем матери. Вот сегодня у нашего воспитанника Павла Тигне, Рома, иди туда. Ты стоишь, ой, сидишь за моей спиной. Ой, вот, иди за моей спиной, сидишь. А, сегодня у Павла день рождения, ему 16 лет. Вот... Мальчик, который к нам поступил второй раз, то есть он для нас был известным, но за то время, которое прошло с первого его помещения, он очень серьезно повзрослел. Первый раз он пришел к нам прямо вот начальная школа, теперь вы посмотрите какой юный красивый молодой человек. А сегодня ему 16 лет, мы тебя, Паша, поздравляем, иди сюда к нам. Посмотри, тебе чисто мужской подарок, тебе же все это пригодится, правда? Мы тебя прямо вот обнимаем, сильно получается самый взрослый теперь воспитанник, да, из всех воспитанников, и он надежный очень, то есть он точно так же как э, Скрипченко Валера, утром ждет нашего с вами прихода, он интересуется, когда мы придем, чем помочь, да, он очень отзывчивый, он добрый сердцем ребенок, он искренне рад каждому. Он подходит и говорит, доброе утро, приятного аппетита, до свидания, если я вас сегодня не увижу больше. Так, Паша? Молодец, умница. Мы тебе желаем, чтобы ты был счастлив в жизни. Договорились? Ну, давай. Паша, ну это ты раздашь ребятишкам. Пусть они за тебя попьют чай за твое здоровье. Да. Договорились? Да. Ну что, продолжим рабочий день? <с ibis> да. Же, ну что, понравилось да. тебе? Да. Да, ну слава богу. А почему мы отложили это в День матери? А Что-то я не помню. Потом я уезжала а с я очень желала посмотреть спектакль. <сувис> мы на третье планировали, не на самом деле, а на тридцатый. Так, вот давайте сейчас так. Пока вот все в тишине.